забили достаточно быстрый гол. затем после грубых индивидуальных ошибок э -э, выбросился а. Володя Доронин, затем Алексей Детятев сбил, сбил игрока пенальти 1-1. Вот. И после этого, после нашего, в принципе, углового, э -э, не помню, это то ли угловой был, то ли передача с фланга, было столкновение, выпали Иса и, и Алексей. В это время получили гол. Затем, будучи в десятером, пропустили еще один гол. Затем было много позиционной борьбы, много было, много было борьбы на поле. Но мы не смогли наверстать упущенное. А второй тайм, после того, как заменили Иса у нас пропала вся острота. Мы играли в основном в недодачу, и у нас не получилась индивидуальная игра. Мы сыграли не инициативно, мало было комбинационной игры с нашей стороны. Второй тайм мы хотели, но не смогли. Ваши вопросы, пожалуйста. Если нет вопросов, давайте подъемим тренера.